Долго титан будет. И что там в коробке? Я не знаю. Ну что, прятаться? Да, забегайте. Ты чё, пожертвовать собой хотите с собой? Ну да. Разве зачем вы сюда засунул? Сейчас чикины придут. Вот тебе детали. Спасибо. Так, сейчас вам буду прицеплять эти детали. Ну, когда мы... когда мы пойдем в другой контейнер. Фу, ты хочешь что-то показать? Да. Только не тревоги. Только попробуй камеру на Титана вызвать. А теперь